Доброе утро, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Так называемые выборы в оккупированных районах Донбасса грубо нарушают минские договоренности и ставят под угрозу мирный процесс. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко. Глава государства назвал псевдовыборы фарсом под дулами танков и автоматов. Событиям, которые не имеют ничего общего с реальным волеизъявлением Украина и весь телевизионный мир, не признают этого. Минский протокол предусматривает проведение в отдельных районах Донбасса досрочных местных выборов исключительно на основании украинских законов. Украина Отреагируют на этот вызов, подчеркнул Порошенко. События 2 ноября в террористических ДНР и ЛНР являются масштабным преступлением и актом насилия над украинскими гражданами. Так служба безопасности МВД Украины квалифицировали псевдовыборы, которые состоялись на временно оккупированных территориях Донбасса. В рамках открытого уголовного производства СБУ фиксируют массовые акты террора, похищения людей, запугивания, подкупа, шантажа и принудительных работ. Людей заставляли и заманивали в места голосования. Там им за бесценок предлагали продукты питания, привезенные так называемым гуманитарным конвоем из России. Все это происходило под наблюдением иностранных псевдонаблюдателей. В СБУ их деятельность трактуется как поддержка бандитов, поэтому они будут объявлены персонами нон -грата в Украине. В украинском медиа в свою очередь подчеркнули, что ни одна авторитетная международная организация, ни одно демократическое государство не направляло своих наблюдателей на псевдовыборы, организованные террористами на Донбассе. Евросоюз не признал законность выборов в самопровозглашенных псевдореспубликах. По словам новой главы европейской дипломатии Федерики Магерини, голосование было незаконным. Фарс под названием «Выборы» противоречит минским договоренностям. Европа расценивает их как новое препятствие на пути к миру. Псевдовыборы на Донбассе осудил и Белый дом. В США считают, что голосование противоречит украинской конституции и минскому протоколу. Вон также высказались против выборов под дулами автоматов назвали бесполезными, поскольку они препятствуют мирному процессу. В Москве, напротив, заявили, что уважают волеизъявления жителей Юго-Востока. А в то же время официально признавать результаты псевдовыборов пока не спешат. Накануне ЕС пригрозил России ужесточением санкций, если Москва признает выборы. Служба безопасности Украины перехватила разговор лидеров так называемой ДНР Олега Фролова и Леонида Баранова относительно подсчета явки и результатов на псевдовыборах. В частности, во время беседы было упомянуто заявление главы ЦИК ДНР Романа Лягина о том, что результаты выборов уже определены. И в соответствии с ними явка уже составляет 54%, а группа Донецкая Республика получит от 78 до 82% голосов. Разговор был проведен 1 ноября в 5 часов вечера, сообщают в СБУ. Под лозунгами «Нет незаконным выборам на Донбассе» и «Донбасс – это Украина». В Киеве и крупных городах Украины вышли на митинги и акции те, кто вынужден был бросить все и уехать из оккупированных регионов. На площади независимости своролось более сотни людей. На митинге побывала и наш корреспондент Тамара Каноненко. Из родного Донецка семья Гуленко уехала в июле. Именно тогда пребывание в городе стало невозможным. Работы не было, стало страшно за жизнь детей. Сегодня на марш протеста пришли в полном составе. Отец Александр рассказывает, для него, коренного дончанина, Донбасс всегда будет Украиной. Поэтому выборы так называемых ДНР и ЛНР считает нелегитимными. Уверен, большинство жителей Донбасса придерживаются такого же мнения. Я думаю, что и в Донецке вышло бы ну, очень много людей, если даже там в апреле там тысяч пять собиралось, да, допустим. То сейчас уже там даже тех, кто был за ДНР, уже против. Там бы вышло несколько десятков тысяч людей. Но, к сожалению, там за это просто, ну, расстрел, как бы. Поэтому люди боятся. Поэтому мы вышли не только от имени себя, ну, людей, которые здесь находятся, но и от имени тех, ну, сотен тысяч, я думаю, жителей Донецкой области, Донецка, которые поддерживают Украину. Участники акции – это в основном вынужденные переселенцы или уроженцы Донбасса. На главную площадь страны они вышли для того, чтобы еще раз заявить – Донбасс – это Украина. Поэтому сегодня они не голосуют, а протестуют. Я против этих выборов, потому что я не признаю Донецкую Народную Республику, потому что, ну, сами посудите, что какая будет там вообще культура, какая будет у них история, что они будут детям рассказывать. Люди собрались выявить свою позицию и сказать, что восток Украины ⁇ это Украина, показать, что они не поддерживают те квазивыборы, которые сегодня происходят там. Мы сегодня здесь собрались, чтобы... Ой, поддержать наших патриотичных дончан, и чтобы показать, что те выборы, которые там происходят, они нелегитимны. Это не выбор людей, это не выбор э, жителей Донбасса. Символический марш протеста прошел от столичного главпочтамта на Крещатике до Украинского дома на Европейской площади. Все участники были в приподнятом настроении. А для того, чтобы поднять патриотический дух, многие взяли с собой не только плакаты, но и флаги Украины. марше мы встретили и Владимира Федоровича Семистягу, украинского историка и общественного деятеля, который около месяца пробыл в плену у боевиков так называемой Луганской Народной Республики. Сегодня он живет в Киеве, работает в Национальном педагогическом университете. О своем пребывании в заложниках предпочитает не вспоминать. На митинг не прийти не мог, ведь Украина единая страна. Единственная мысль. Понятно, что Донбасс должен быть свободным. Донбасс должен остаться украинским. Наша Украина должна сохранить свое национальное территориальное единство. Вместе мы сила. Другого нет и никогда не будет. Помимо столицы, подобные марши протеста прошли еще в восьми украинских городах. Главная их особенность – это то, что люди собрались самостоятельно, по велению сердца, а не политических партий или общественных организаций. Ведь даже девятилетняя Ярослава Гуленко, которая очень хочет вернуться вернуться домой, знает, что Донбасс – это Украина. А Я хочу вернуться домой, но хочется, чтобы город освободили, и не хочется жить в Донецкой республике. Я хочу жить в Вине и в Украине. В воскресенье украинские военнослужащие освободили от боевиков еще один терминал Донецкого аэропорта. Об этом сообщил руководитель пресс-центра АТО Владислав Селезнев. Над зачищенной от боевиков частью аэропорта наши бойцы подняли государственный флаг Украины. Вместе с тем, по словам спикера АТО, боевики вновь нарушили режим перемирия и обстреляли позиции украинских военнослужащих. В Донецке вечером возобновились боевые действия. Как сообщат очевидцы, вновь велись обстрелы Донецкого аэропорта и соседнего села Пески. Весь день второго ноября в Донецке было спокойно. Ночью же боевики продолжили обстреливать наши позиции, которые поддерживают украинские блокпосты на трассе Бахмутка. Огонь велся из стрелкового оружия, зенитных установок и минометов. Как сообщают в пресс-центре операции, ситуация в районе Мариуполя находится под контролем. Там было зафиксировано четыре пролета беспилотников. Боевики семь раз обстреляли населенные пункты из артиллерии и минометов. Информации о пострадавших среди мирного населения нет. we <laughs> Петр Порошенко поздравил украинцев с началом временного применения соглашения об ассоциации между Украиной и Евросоюзом. Об этом он написал в Твиттере, отметив, что следующая цель ⁇ вступление в ЕС. Напомню, отдельные положения соглашения вступили в силу с 1 ноября. Кроме того, продолжает действовать режим односторонних преференций со стороны Евросоюза для Украины. Режим предусматривает сокращение или отмену таможенных пошлин на украинские товары до конца 2015 года. Также начинается применение ряда иных положений соглашения соглашения из разделов «Политический диалог и реформы», «Юстиция, свобода и безопасность», «Экономическое и отраслевое сотрудничество» и другие. Напомню, 16 сентября Верховная Рада синхронно с Европарламентом ратифицировала соглашение об ассоциации Украина-ЕС. Документ еще должны утвердить 28 стран-членов Евросоюза. Правительство России в рамках газовых договоренностей, достигнутых в четверг в Брюсселе, установило нулевые вывозные пошлины на газ, который будет поставляться в Украину. Соответствующее постановление подписал премьер Федерации Дмитрий Медведев. Согласно постановлению, с 1 ноября этого года и до 31 марта 2015 года таможенные пошлины на газ, поставляемые из России, будут рассчитываться в особом порядке. При цене за 1000 кубометров 333 доллара и выше снижение цены составит 100 долларов. Если же цена 1000 кубов топлива будет ниже 330 долларов, скидка составит треть от стоимости. Так называемый зимний пакет по газу с учетом подписанной скидки позволит обеспечить в четвертом квартале этого года цену на российское топливо на уровне 378 долларов за 1000 кубов. Но накануне в Москве прошла крупнейшая за последние годы акция протеста медицинских работников. Ее организаторы – общественное движение «Вместе за достойную медицину». Медики, лидеры профсоюзов и даже пациенты требовали прекратить массовое увольнение врачей и сокращение зарплат. Настаивали и на объявление моратория на реорганизацию медучреждений и отставка всех руководителей Департамента здравоохранения Москвы, которые участвовали в реформировании отрасли. Накануне акции ее организаторы заявили о запугивании медиков. По их данным, руководство больниц предупредило, что те, кто придет на площадь, попадут в списки на сокращение. Ну а далее на БТБ Смотрите анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Сегодня в Страсбурге откроется Всемирный форум за демократию. Ежегодно общественные активисты, представители бизнеса, науки и СМИ собираются, чтобы обсудить основные вопросы развития демократии в мире. В этом году в центре внимания новые способы привлечения молодежи к участию в демократических процессах. Духовный лидер буддистов посетит Нью-Йорк, где выступит с лекцией. Во время визита в городе ожидается акция протеста против религиозной дискриминации и нарушения прав человека. Депутаты Европарламента соберутся в Брюсселе, чтобы обсудить кризис, связанный с вирусом Эбола.